Всем привет! Меня зовут Дарья, и сегодня я вам покажу, как настраивать передачу данных из TapLink в REM Online. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать данные из TapLink в другие системы. Например, в REM Online вести учет данных о заполнениях в формах из TapLink удобно обрабатывать и всячески взаимодействовать с ними в дальнейшем. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных TapLink. Теперь необходимо указать действие «Получить данные». На этом этапе необходимо создать виртуальный аккаунт TapLink в системе Apex Drive. В этом окне вы можете дать ему название или просто кликнуть «Сохранить». Когда созданный виртуальный аккаунт отобразился в списке, выбираем его и продолжаем настройку. Скопируйте ссылку в поле URL для приема данных, на которую будут поступать данные из TapLink, и перейдите в ваш личный кабинет TapLink. Далее в разделе «Модули» перейдите на модуль под названием Webhook. Мне необходимо, чтобы данные отправлялись при новой заявке, поэтому я отмечу ее галочкой. В поле «Ссылка» необходимо вставить скопированную ранее ссылку в системе Apex Drive и сохранить настройки. Теперь необходимо совершить событие, например, заполнить вашу форму, для того, чтобы новые данные отобразились в системе Apex Drive. После того, как вы сгенерировали новые данные, можно вернуться в систему Apex Drive и продолжить настройку. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы видите тестовые данные. Если на этом этапе данных нет, попробуйте выполнить действия, которые были описаны ранее. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». На этом этапе настройка источника данных успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем REM Online. Теперь необходимо указать действие «Создать заказ». На этом этапе необходимо подключить ваш REM Online к системе Apex Drive. В этом окне необходимо указать API-ключ. Для этого переходим в личный кабинет REM Online. В разделе настроек API копируем API-ключ и вставляем соответствующее поле в системе Apex Drive. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и продолжаем настройку. Заполните поля переменными, которые находятся в выпадающем списке. Обратите внимание, вы можете не только использовать переменные, но и прописывать значения вручную. Когда все необходимые данные назначены, опускаемся вниз страницы и продолжаем настройку.
На этом этапе вы видите тестовые данные. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в REM онлайн». Если вас все устраивает, возвращаемся в систему Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление. Выбираем интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграций и удачи!